нашли обходной путь на водопад на другой берег. Вот здесь вот и есть мост на Зеленом городе. И вот здесь есть тропа. То есть если идете отсюда, там где все дорога раздолбанная, вот так вот идете, там где вот тут два знака. Здесь есть тропинка, дальше идет мост. Что стало? Не переграждай кадр. И вот здесь эта тропинка, просто идете прямо, но обязательно нужно надеть какие-то сапоги, ведь там пройти невозможно. Если есть квадроциклы, можете на них поехать, но потому что там очень плохая дорога. Фиг проедешь. Вот так-то. Мы поэтому и вышли оттуда, потому что там очень плохая дорога, мы бы не прошли. Ну вот, мост и вот эта тропа. Надеюсь, вы пройдете.